Корней Чуковский. «Топтыгин и лиса». «Отчего ты плачешь, глупый ты медведь? Как же мне, медведю, не плакать, не реветь? Бедная, несчастный, сирота. Я на свете родился без хвоста. Даже у кудлатых, у глупых собачат за спиной веселые хвостики торчат. Даже озорные, драные коты кверху задирают рваные хвосты. Только я, несчастный, сирота, по лесу гуляю без хвоста. Доктор, добрый доктор, меня ты пожалей, хвостик поскорее бедному пришей. Засмеялся добрый доктор Айболит глупому медведю. Доктор говорит: ладно, ладно, родной, я готов. У меня сколько хочешь хвостов. Есть козлиные, есть лошадиные, есть ослиные, длинные-длинные. Я тебе, сирота, услужу, хоть четыре хвоста привяжу. Начал Мишка хвосты примерять, начал Мишка перед зеркалом гулять. То кошачий, то собачий прикладывает, да на лисоньку сбоку поглядывает, а лисица смеется: уж очень ты прост, не такой тебе, Мишенька, надобен хвост. Ты возьми себе лучший павлиний, золотой он, зеленый и синий. То-то, Миша, ты будешь хорош, если хвост у павлина возьмешь. А косолапый рад: вот это наряд, так наряд. Как пойду я павлином по горам и долинам, так и ахнет звериный народ. Ну что за красавец идет, а медведи, медведи в лесу, как увидят мою красоту, заболеют бедняги от зависти. Но с улыбкою глядит на медведя Айболит: и куда тебе, в павлины? Ты возьми себе козлиный. Не желаю я хвостов от баранов и котов. Подавай-ка мне павлиний золотой, зеленый, синий, чтоб я по лесу гулял, красотою щеголял. И вот по горам, по долинам Мишка шагает павлином, и блестит у него за спиной золотой, золотой, расписной, синий-синий павлиний хвост. А лисица и юлит, и суетится, вокруг Мишеньки похаживает, ему перышки поглаживает. Да чего же ты хорош, ты павлином и плывешь, я тебя и не признала, за павлина принимала. Ах, какая красота у павлиньего хвоста! Но тут по болоту охотники шли, и Мишенькин хвост увидали вдали. Глядите, откуда такое в болоте блестит золотое? Поскакали по кочкам в припрыжку и увидели глупого Мишку. Перед лужею Мишка сидит, словно в зеркало в лужу глядит. Все хвостом своим глупый любуется, перед лисонькой глупый красуется и не видит, не слышит охотников, что бегут по болоту с собаками. Вот и взяли бедного голыми руками, взяли и связали кушаками. А лисица веселится, забавляется лисица: ох, недолго ты гулял, красотою щеголял. Вот уже тебе, павлину, мужики нагреют спину, чтоб не хвастался, чтоб не важничал. Подбежала, хвать да хвать, стала перья вырывать, и весь хвост у бедняги повыдергивала.